Всем большой батарейкинский привет. И действительно, эта песня «Стук» Виктор Цоя. Кто не в курсе, можете посмотреть предыдущий пост. Так, моя любимая кружечка, но я, пожалуй, беру из кадра. Ну, самолеты начались. Сегодня прямо моя родина меня особенно стережет. Мое воздушное пространство. Но, тем не менее, поехали. Струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пора, пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но снова звук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес небо слышится слово: прощай. Но снова звук зовет дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. Струнки классно шуршат здесь, да, как перкуссия. Итак, про эту песню. Песня «Стук», еще по-другому ее знают как песню «Верь». Вошла в альбом «Звезда по имени Солнце». В 1989 году даже клип был снят, а в 2001 Сергей Бодров-младший ее включил как саундтрек в фильм «Сестры». В общем, песня знаковая такая, все достаточно на слуху, и многие ее, правда, путают с другими. Кто вообще не в курсе, о чем я здесь говорю, посмотрите предыдущий пост, почитайте комментарии, там очень было много догадок, много разных вариантов, но все, в общем-то, сошлись в мнении, что это что-то из Цоя. Так и есть. Да, по разбору аккордов, значит, куплет здесь. Давайте с рифа начнем. То есть риф играется таким образом. Ми. На квинтах играется, то есть это значит тоника и квинта, здесь в виде нотки си на пятой струне. Значит, ми, соль, фа диез, соль, затем до, си и снова соль, фа диез, ми. Как кузнечик можно играть на одной струне, в общем-то. Но вообще здесь на самом деле главное это работа правой руки. Боже мой. Чуть про дзюбу не пошутил, но не буду, баян. Значит, здесь нужно держать вот этот определенный ритмический рисунок, и тогда он действительно начинает напоминать эту песню. Потому что если играть, то уже больше похоже будет на «Звезду по имени Солнце» песню. Так. В куплете всего два аккорда, ми минор и ля минор. Здесь интересно, ля минор, например, я играю на квинтах, а потом понижаю на второй части квинту, то есть вместо ми играю ре диез. Или ми бемоль, кому как больше нравится. Вот. А в припеве 3 раза повторяется круг соль мажор, ля минор, ми минор. И когда я обернусь на пороге, а вот 4-й раз
Я скажу одно лишь слово, ля минор, ре мажор и верь. И здесь за тактом начинается сразу риф. То есть на слово верь. Получается, мы как бы не доигрываем предыдущую фразу. Ну вот, такая история, такая замечательная песня. Слушайте хорошую музыку. Пусть не всегда она прям какая-то крутая и джазовая, но это уже культурный пласт, тут никак от этого не деться. Это я сейчас обращаюсь к тем, что кто не очень любит Виктора Цоя. Вообще не понимаю таких людей. Ну ладно, на вкус и цвет, как говорится. В общем, это Саша Батарейкин, группа «Кино», песня «Стук» или по-другому «Верь». Она называется. Пишите, звоните, лучше пишите, желательно в комментариях. Ваши поправки, замечания, жалобы и доносы можете тоже писать. Хотя нет, лучше не надо. Ну ладно, все, до новых встреч. Всем хорошего дня, хорошего вечера. Какое там у вас время суток, я же не знаю, откуда меня смотрят. Может, из Индонезии. В этот раз гитару кидать не буду. Аккуратненько положу. Все, всем пока.